Хлоя Найкова, и сегодня будет нестандартное видео. Сегодня я буду делать лизуны, а так-то я обычно снимаю видеоигры про Roblox, про Майнкрафт, так что смотрите. И заходите на мой канал, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчики. Пишите на комментарии. Сегодня я буду проверять один из вариантов. Это клей ПВА. У меня их достаточно много. У меня 3. Один луч и другие Стеф. Стеф это вот они оба. А клей луч у меня его немного осталось. И мы проверим, с каким больше получится. И паста тоже за 55 рублей в Фикс-прайсе. Сначала делаем с клеем лучом. Но у меня одна проблема. Вот мои баночки. Но их надо помыть. Сейчас я приду. Итак, ребята, я помыла свою баночку. И заливаем туда клей луч. Сейчас все протереть. Заливаем туда клей луч. А в другой мы зальем Стеф, потому что другая побольше, потому что Стеф у меня его больше. Я налила примерно где-то вот столько. Для цвета можно взять гуашь. Ну, у меня есть фиолетовая. Фиолетовая, она у меня лучше использовать жидкую гуашь. У меня получается очень насыщенная. И после того, как мы размешаем всю массу, в рецепции написано, что нужно добавить пасты. И после того, как мы добавим, но у меня это не получается. Что делаешь? Так, у меня тут небольшая проблемка. У меня паста не выдавливается. Она просто засохла. Я не думаю, что тут на второй хватит. Но я попробую сейчас размешать, пока у меня получается вот это. И там написано, что если у вас не будет получаться, надо отправить в холодильник. Но я не уверена, что вот это спасет холодильник. Ну, давайте еще добавим немного пасты. Если что, в другой я добавлю другую пасту. Зависит ли это от клея, зависит ли это от пасты, я не знаю. Ну, лично за 55 рублей в Фикс-прайсе. Ну да, масса немножко загустевает. Но мне кажется, его не испортишь тетраборатом. Поэтому, если уж в крайнем случае не получится заморозить, как там написано, то и в другую емкость, в эту от Лол, у меня там братик, наливаем клей Стеф. Стеф очень туго идет. После того, как мы добавим, нужно будет то же самое сделать и с ним, как и с лучом. Моему братику очень интересно, что происходит. Пока не надо. Папа.
Вот как сложно иметь братиков. И кто хочет, чтобы я выпускала больше видео, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Сейчас я размешаю краску, потому что я туда добавляю тоже такое же. Но, по-моему, она у меня получается светлее, чем в первом. Хотя луч, он намного вроде светлее, чем Стеф. Вот, смотрите, что получается с клеем Стеф. И что получается с клеем луч. Но в клей Стеф я еще не добавила пасту, поэтому сейчас буду добавлять. Опять мучиться. Нужно будет вот так вот сделать. И теперь выдавливаем. Я почти всю пасту туда потратила. Ужас какой, ужас. И если у меня получится прямо сейчас с клеем Стефом, то, скорее всего, нужно будет брать какой-нибудь, там, не знаю, ну, не жидкий клей, как луч, потому что луч, он очень жидкий. А Стеф, он более густой. Но со Стефом, мне кажется, у него какие-то получаются комочки. Это во-первых. Ну, может, они размешаются, я не знаю. И он более почему-то, вот, он не тянется, как у клея луча. Вот. Поэтому, мне кажется, все зависит от клея. А может, где-то я добавила больше пасты, где-то меньше. Потому что по размерам я... Что вы делаете? Ну, сразу у меня не получился. Вот, то есть, Стеф, он... Вот. Если с лучом он тянется, то со Стеф он какой-то разрывчивый. Если я потратила зря пасту, зря свои полчаса, то это будет очень обидно. Но в следующий раз я сделаю другое. И если его не спасет этот лизун холодильник, то я буду применять крайние меры. Это тетраборат натрия, который продается во всех аптеках. Вот. Но я хочу, чтобы у меня отличались. Поэтому со Стефом я положу туда чуть больше краски. И, кстати, ребят, кто хочет по Майнкрафту видео, где я выживаю с друзьями на разных биомах, добываю алмазы, как мы сегодня играли и нашли с моим одноклассником и нашли алмазики. Кстати, сейчас лизун пахнет вишней, потому что у меня паста вишневая. Но этой пастой я уже не пользуюсь. У меня некоторые есть такие пасты, которые мне не нравятся. Мне не нравится их вкус. Из-за того, что состав у меня получился больше, я добавляю туда больше пасты. Ну, так написано, что если у вас клей типа больше, чем пасты, то надо еще добавить пасты. Ребята, у меня паста кончается. Надо будет купить пасту. Ну, вроде все. Сейчас еще раз, последний раз перемешаю и пойду ставить в холодильник. Или же просто добавлю тетраборат натрия, потому что мне кажется, вот это вот не спасет холодильник. Вот это вот, вот это вот. Ладно, я сейчас подумаю и включу потом камеру. Ребята, есть одна проблема. Что если я сейчас выключу камеру и, ну, если она у меня выключится, камера, то
как бы видео как бы закончится. Вот так. А соединить я не знаю, как видео. Или же я добавлю тетраборат. Давайте склеим стеф. Я поставлю в холодильник. Нет, давайте я сделаю отдельное видео, следующее, которое выйдет сегодня. Но просто через некоторое время, потому что оно пока полежит там. Вот. И если не получится, я добавлю тетраборат натрия. Смотри, какой крутой же получается. Со стефом. Ну, вроде бы с... Так, другой карандаш возьму. Он мне не нужен. Ну, вроде бы с лучом тоже он очень прикольно получился. И неплохой, потому что... А, кстати, кто хочет рум-тур, я и сделаю. Вот. Я могу еще придумать скетч, но они будут выходить, наверное, раз в неделю, потому что... Ну, потому что ко мне редко, когда друзья, а мне надо, чтобы кто-то мне помогал скетчи делать. Может быть, завтра выйдут или пранки в воскресенье. Ну, лично. Наверное. Если я успею сегодня выложить это видео, то я его выложу. Вот. Или же завтра выйдет 4 видео. Ой, 3. Потому что про лизуны 2 и один с пранками. И один с пранками. Я буду издеваться над своей сестрой. Надеюсь, вам понравится это видео. Так что... И подписывайтесь на мой канал. Скоро встретимся. Пока-пока.